8 июня 2018 года. Вот, утром так ветерки нормально, но потом начинает шквальство. Ветра днем, сейчас вот нормально. Молодые еще некоторые не скатались, на круг уходят, но ничего, а то и привыкнуть. Разбились, еще не связались некоторые с блогерами.
Вот теперь можно идти собираться на работу, будем на них поглядывать, пусть летают, а мы будем готовиться на работу. Вон 4 повыше, 2 пониже. Вот один пепельный ртута. Ну все, пойдем собираться на работу.